Утренний эфир продолжает выпуск новостей. В студии Сергей Михедов. Здравствуйте. Вот основные темы. Индексация в соответствии с инфляцией. В феврале увеличит ежемесячные выплаты семьям с детьми, инвалидам, ветеранам и другим категориям получателей. Вмешалась сложная эпидобстановка. Плавательные бассейны Чолбон и Самородок приостановили свою деятельность. Рост почти в 3 раза. Муниципальная пекарня Ленска выходит на новый объем производства хлебобулочных изделий. С 1 февраля ежемесячные выплаты семьям с детьми, инвалидам, ветеранам, героям России и пострадавшим на производстве будут проиндексированы по поручению президента на 8,4%. Об этом сообщил премьер-министр Михаил Мишустин. Кроме того, индексация коснется ряда пособий, которые положены семьям с детьми. В их числе ежемесячное пособие по уходу за ребенком, единовременное пособие при рождении ребенка и пособие при передаче ребенка на воспитание в семью. Увеличится и размер мат-капитала на первого и второго ребенка. А граждане с медотводом от вакцинации смогут получить сертификат на госуслугах. Напомним, решение о наличии противопоказаний принимают врачи, оценив состояние пациента и изучив историю его болезни. Михаил Мишустин подписал соответствующее постановление правительства. Он также обратил внимание на то, что показатели заболеваемости ковидом растут, а из-за особенностей течения болезни люди чаще обращаются за лечением в поликлинике, повышая тем самым нагрузку на амбулаторную сеть. Плавательные бассейны Чолбон и Самородок тем временем приостановили свою деятельность. Такая мера также связана с ухудшением эпидобстановки в регионе. Об этом сообщили в Министерстве спорта республики. Другие спортивные объекты работают в штатном режиме при условии заполняемости до 50%. Напомним, согласно приказу Минспорта, в Якутии приостановлена организация спортивной подготовки воспитанников до 18 лет, в том числе предоставление платных услуг, а также проведение всех спортивных соревнований до выхода особого распоряжения. При посещении спортивных объектов города Якутска обязательно требуется наличие QR-кода о вакцинации, от ковида, либо о том, что человек переболел. И обязательно при входе обязательно проверяется температура человека, то есть термометрию проходят, и чтобы при посещении не должно быть признаков ОРВИ. На сегодняшний день все объекты спорта в городе Якутске, они работают с 50% загруженности от мощности. В Алекминской районной больнице во время вспышки коронавируса особое внимание уделяют будущим мамам. Там организован патронаж медработников для возрастных пациентов и беременных женщин. Подробности у Елены Фаст. В Алекминской районной больнице уже осуществляются мероприятия, направленные на профилактику заболевания ковид. Мы усилили амбулаторную службу. На сегодняшний день беременные, пожилые, все вызовы обслуживаются на дому. Не только ОРВИ и коронавирус, все вызовы, чтобы защитить наших беременных, наше старшее поколение. При подъеме заболеваемости ОРВИ у нас приказом определен резервный состав медицинских работников, составлены алгоритмы и перехода в повышенный режим работы. Будет усилена работа регистраторов на прием звонков. Особое внимание будущим мамам. По адресам с патронажем выезжает врач и медицинская сестра. На данный момент мы беременных обслуживаем на дому. Всего на учете у нас состоит 174 беременных. Это по городу Алекминску. И, получается, беременные не посещают поликлинику. Если какие-то симптомы ОРВИ, признаки, они сразу вызывают нас на женскую консультацию, выходят. Мы сразу по первому вызову приезжаем к ним на обслуживание. При этом проводится термометрия, давление, измерение давления, пульсоксиметрия, сатурацию проверяем, состояние плода проверяем, проводится КТГ. Очень востребованы такие выезды и у старшего поколения. К Валентине Ксенофонтовне приехала медсестра. По результатам приедет уже врач. Я ваши данные передам вашей участковой медсестре и врачу, и они сделают к вам. У бабушки оказалось давление высокое, очень даже высокое, а пульс и сатурация очень даже хорошая, просто давление высокое.
Надо контролировать. Валентина Ксенофонтовна очень довольна. Конечно, удобно. Я с тросточкой хожу. Мне тяжело ходить, ноги больные. Поэтому хорошо вот такая форма, да? Да, такая форма очень даже для меня лично хорошо. Елена Фаст, Максим Копылов, Алекминск. Идем далее. Внеплановая проверка в отношении Якутскэнерго выявила нарушения в период 7 аварийных и 49 плановых отключений электроэнергии в столице республики в ноябре прошлого года. Поводом для проверки послужили многочисленные обращения граждан в адрес службы эксплуатации городского хозяйства. Горожане жалуются на частые отключения электроэнергии в холодный период года, особенно в частном секторе, где риск заморозить дом выше из-за энергозависимых источников тепла. По результатам проверки в отношении Якутскэнерго возбуждено дело об административном правонарушении. Решение о привлечении к ответственности будет принято по итогам рассмотрения протокола. Мэр Якутска Евгений Григорьев предложил включить глав сибирских и дальневосточных городов в рабочую группу Владимира Бурматова. Речь идет о поправках в федеральный закон об ответственном обращении с животными. Свое предложение Григорьев озвучил на совещании в Министерстве по развитию Дальнего Востока и Арктики. Напомним, Совет Госдумы поручил подготовить изменения в законодательстве, которые позволят решить проблему нападения бродячих собак на людей. Подготовкой предложений займется рабочая группа во главе с Владимиром Бурматовым, первым заместителем председателя Комитета по экологии, природным ресурсам и охране окружающей среды России. Вот, значит, у нас сегодня постановлением правительства республики на содержание одной собаки уходит 289 рублей. Туда включается и заработная плата, значит, и сено, которое как материал, на чем собака лежит, и питание. Вот нужно понимать, что в случаях, когда мы сегодня имеем в городе Якутске 1200 собак на содержании по решению суда, мы не выпускаем их обратно, то в год это обойдется 126 миллионов только на содержание. Я сегодня, не имея официальной методики расчета, значит, поработал с учеными местными, и их расчет не может быть считаться официальной методикой. У меня по городу посчитали 6300 собак. Население города требует одного – избавить их от собак на улицах, значит, чтобы обеспечить безопасность, в том числе санитарную. Алмазный край отметил свою 57-ю годовщину. За это время геологи открыли в Мирнинском районе несколько алмазных месторождений, а строители возвели города, поселки и гидроэлектростанции. Сейчас там обосновались и нефтегазовые структуры, в Мирном возводят новый аэропортовый комплекс и дворец детства, дорожники асфальтируют трассу Вилюй и строят круглогодичный путь на Сюлюкдар. Муниципалитеты проводят газ, а жителей аварийного жилья постепенно расселяют. Спасибо нашим ветеранам, почетным гражданам за верность долгу, за достижения, на которые нам хочется равняться. В этом году нам предстоит многого добиться. Спасибо главе республики Айсену Николаеву за поддержку наших начинаний. Огромная благодарность руководству, трудовому коллективу акционерной компании «Алроса», всем недропользователям, которые помогают развиваться нашему любимому району. Некоммерческие общественные организации региона могут реализовать свои социальные проекты с помощью грантов главы республики. Минмолодежи с 1 февраля начнет принимать заявки для участия в республиканском конкурсе. В этом году сумма регионального отбора составляет более 97 миллионов рублей. Проекты будут оценивать по 23 направлениям. В том числе некоммерческие общественные организации могут написать проекты о занятости молодежи, поддержке материнства, отцовства и детства. Также есть направление о патриотическом воспитании граждан и содействии духовному развитию личности. В этом году к конкурсу главы привлечены 50 экспертов из разных сфер. По итогам отбора победители получат денежную поддержку до 6 миллионов рублей. В этом году мы хотели бы, чтобы у нас проекты имели направление по поддержке семьи и материнства. Любое, на самом деле, даже вот поддержки молодых, по трудоустройству молодых людей, это можно как бы приурочить к этой дате, потому что молодые мамочки, они тоже могут написать и для себя и для других какой-то вид деятельности и проект сделать именно по поддержке материнства. И, конечно же, у нас юбилейный год.
в этом году 100 лет республики исполняется, поэтому надеемся, что в этом году тоже будут такие направления. Муниципальная пекарня Ленска выходит на новый объем производства хлебобулочных изделий. Работать она начала в прошлом году и выпекала по 300 булок хлеба в день. Сегодня объем вырос почти в трижды, составляет 800 булок хлеба и 800 булочек. Продукцию поставляют в детские сады, школы и на прилавки фирменных магазинов. И где-то от 500 до 800 булочек. И это все разбирается. Нам ничего назад не ворачивается. Клиентура прибывает, хлеб у нас хороший, кто пробовал, знает. Поэтому у этого предприятия будущее есть. Также в цехе переработки запустили мясной цех. Он производит полуфабрикаты, в перечне 10 наименований. В скором времени начнут производство бутилированной воды и салатов. Привезу сам. Робот-официант обслуживает гостей в иркутском ресторане. Новый работник с мордочкой кота на дисплее. Появился в заведении в декабре прошлого года, но уже полюбился посетителям. Подробности далее. Как рассказали сотрудники ресторана, сперва роботу задают название блюда и номер стола, после чего он отвозит заказ гостям. Ориентироваться в пространстве механическому официанту помогают датчики на потолке заведения. По прибытии к столику робот желает гостям приятного аппетита. А если в ресторан приходит именинник, то подает ему блюдо под праздничную музыку. Посетительница Инна Назарова, которая пришла в заведение вместе с дочерью, порадовалась нововведению и сказала, что вернулась бы снова. Мы подумали, что младшей дочери было бы еще интереснее, 2,5 года. Та бы, наверное, была вообще в восторге, потому что космические такие технологии. Ну, круто. Управляющая рестораном Анна Батоева рассказала, что робот-кот не только разносит еду, но также участвует в шоу-программе на банкетах и радует своим необычным видом детей. Очень интересно смотреть, как на него реагируют дети. Дети за ним бегают просто толпой. За этим котом гладят его, там, обнимают. То есть очень рады этому коту. Реакция у гостей просто ошеломительная. Гости очень рады. Банкеты заказывают, чтобы им обслуживал тоже кот. Это как шоу, какая-то дополнительная шоу-программа для нашего ресторана. Кроме того, робот умеет реагировать на прикосновение. Однако, если гладить слишком долго, то он может возмутиться. Тогда на экране появится хмурая мордочка, и кот будет недовольно мяукать. Нового сотрудника персонал прозвал Федерико. По их словам, свободное от заказов время механический помощник проводит возле барной стойки. К текущему часу это все новости. Оставайтесь с нами.